привет из бывшей Америки. Я попал в пробку. Пробка, наверное, сдула несколько автомобилей с дороги. Сейчас будем все это снимать на видео. Вот слетел пикап с дороги. Следы у него. На раму летел просто. Слава богу, не перевернулся. Вот такие фургончики, они перевозят дорогие машины. Вон, оторвало, видать, у него крепление. Хорошо, не перевертыш. На улице очень холодно и ветер очень сильный. Дальше, наверное, еще что-нибудь, какая-нибудь пострашнее авария, если сюда полицейские не едут. Ну, сейчас посмотрим. Вот у меня навигатор. 27 минут надо ехать. Плюс 27. Едем 4 мили в час. У меня даже журнал стоит на месте. Я как поставил Off Duty, так он у меня стоит уже. Проехал, наверное, мили 2. Очень сильный ветер. Правда, это еще не ураган. Я попадал в шторм. Но трак, походу, какой-то сдуло. Я когда ехал, меня очень сильно мотало, и я сбросил на 15 миль меньше ехал, чем по спидлимиту. Интересно, я наблюдаю картину. Смотрите, там спереди свободно немного, а справа трак еле-еле едет. Чтобы у него не срабатывал вот этот вот журнал. Если больше 5 миль едешь, то вот здесь начинается движение, и драйв движения, оно скручивается. И вот на Volvo парень, может не парень, едет еле-еле, чтобы не больше 5 миль, чтобы у него вот этот журнал не срабатывал на движение, потому что он убирает время. А сколько ехать еще вперед, неизвестно. А отключать как бы нельзя. Я отключаю иногда, когда на парковке где-то перемещаюсь на загрузке или на разгрузке. Смотрите, какой ветер. Короче, кого-то сдуло. Посмотрим сейчас. Он там просто обедает. Вот он почему медленно едет. Он ложкой наяривает, вилкой макароны. А вот справа едет парень. У него стоп-сигналы горят. Вон там на трейлере. А вот сзади на прицепе ничего не горит. И если будет инспекция, то будут проблемы у него. Он не пройдет инспекцию, и машину, скорее всего, арестуют до того, как он сделает. И получит, наверное, какие-то баллы. Ну вот, где-то прибавил. У меня пошло время. Надо опять убрать вот эту, чтобы не мотало. Короче, мы стоим здесь, и вон там перевернуло трак. На боку перегородил дорогу.
очередь, и очередь. Я даже не ветрусь, бегу, просто стою. Сейчас. Трейлер поставили на место, на колеса. Вроде целый.